помните, в прошлом видео я говорил, что завтра вы увидите, как я открываю этот остров холода. И сейчас это... Так. Нажимаю собрать. Это я записываю. Так, смотрите. Я собрал глаз. Гигаглаз. Загадка завершена. Почему гигаглаз? Он гигачат? Да. О, серьезно? Да. Да блин, у меня даже такого нету, хотя у него только 24 уровень, а у меня 29, потому что это не мой остров, мне папа отдал. О, Здесь я вся убежала. ну да. Я просто не играл на 7 все. Мне туда что-нибудь скачал, мне папа отдал аккаунт. Я не знаю, Ладно, купим. Саш, сейчас, ребят, сейчас при вас поставлю. Так, какого хрена мне открутиться? Сейчас при вас я покупаю еще один гигаглаз. Вот. Что он такой? А что он такой странный? Дошел до дома. Мама вчера с ним покачалась и шла в цирк. Дошел до дома, она звонит, он не видел. Другой гигаглаз. Следующий гигаглаз. Так. Загадка.